как его зовут, погоняла этого? Бля, Кто не его? называешь? Да. Не, Ну не что надо. ты, блядь, Не ну надо что ты базарить чешешь? тут за людей, которых нет. Кто тебе там обижал тебя? Никто. Какие? Все нормально, никто. Бля, і от Що он що я, чешет, що от я бля? говорю, що от Сирота, спиртное, сирота, Да, спиртное. Сирота. Да Я не базарь пошутил, за людей, нема которых людей, нема не тут. базарь. Все, нахуй. Сирота, я знаю, но тебя обижал. Сирота. Короче- Я могу задать вообще вопрос? Один. Да, давай. Кто такой сирота? Я таких не знаю. Я Ага. тоже не знаю лично. Слышал, Он но не тоже знаю. не знаю. Да пошел он нахуй, он там такое чешет, сука, в прямом эфире, ему ебло надо словить, разбить. Он вообще охуел, Вася, он такое несет, нахуй, там при нем меня тянут, нахуй, куда-то вывозить собираются, ты чё, блядь, он там такое развел, блядь, она себе там бегудей нагоняла, блядь, его, сука, 30 раз за язык уже можно протянуть, нахуй. Нихуя себе, блядь, он там вообще поплыл, я тебе отвечаю. О, Коля, да? Нет, Коля позвонил Славе, говорит, не, типа, не тяните их. Я говорю, бля, они такое там позволяют себе. Какой-то, сука, пьяное хуйло там, блядь, кричит, в лес вывезем сироту. Ты представляешь, нахуй? Ты понимаешь, блядь, если нахуй там при нем такие разговоры идут пьяным, он ему там пытался сразу рот заткнуть, но это ж кто-то дал почву этим разговорам, значит, они там происходят постоянно, блядь. Ёбаный, он там начинает намеками, понял, не прямо, Анатолий, мопсу говорит, мастер, кто там тот-то, тот-то, попросим понял, вас и намекает исполнить прямо на меня. ритуозные А тут влечия для чепуха, Сюса. да, это Желаю, чепуховцы чтобы там, Ш и Б составили ёбаный в рот, этот с котами там пару раз назвал, Вася, я его встречу, я ему разобью башню ему, нахуй. Я с ним разговаривать вообще не буду, нахуй. Нахуй он мне всрался, сука, ты шо, блядь. Он вообще, блядь, перепутал, блядь, реальный мир, блядь, с интернетом, нахуй. Я эту маску ему в сраку засуну, блядь. Ну нахуй не Не, надо. ну нахуй мусорами, блядь. Нет, я же я не тоже, я сейчас ему, ну у нас с кем-то базарить, сейчас, ты понял, что сейчас будет делать? Слышишь, слушай, ты мне скажи, это ты Лягавых в натуре прислал? Я прислал, а что ты прислал? Ну теперь я понял, слышь, по какому поводу меня сегодня в райотдел забрали? Так это ты мусорша ебаная, да? Слышишь, я тебе еще не такое, сука, устроить, а только начало, нахуй. Мопса. Слышь, я в рот давал твоей куме, мопсу, понял ты? А ты с ним хаваешь? Да ты пидор такой, как и он, понял? Ты, сука, мразь, Слышь, и тебе придет время дам в рот. Ты что, тухлый, ты посадить хочешь меня? Мразь, так я... О, видишь, так ты педрила. Это, оказывается, слышь, гандонша. Слышь, а какая тебя фамилия ты, пиздалис ебучий? так я ебать не должна. Слышь, у тебя не это, не рубашка. А, у тебя не сорочка ты, годила. Ебло завали свое. Сорочка, да, мразь? Ты, фуфу. Слышь, Артурчик, ты. О, дурочка, Артурчик ты. Пидор ты, ебаный, мусор тухлый ты, сука. Я тебе в рот, сука, дам при встрече, споймает, пидор вонючий. Слышь, мразь, так ты не зря маску одеваешь, педрила, сука, ну чтоб тебя не узнали. Ты, сука, заявленщица ебаная. Сука, я тебе говорю, еще петух. Я фуфлыжника ебать не должна. Кобыла ты ебаная. У тебя в компании фуфлыжник есть, ты дурочка. И ты фуфлыжница ебаная, ты, сука, ты за лимоны, пидор, хоть бы человеку бабки отдал, пидор ты, вонючий, пидор ты, сука. Ты будешь лимоны, сука, в очко сети, сука, ты мразь в натуре. Вам человек бабки скинул, а ты, гнида, за лимоны не отдала, пидор, фуфлыжница ты ебаная, да ты знаешь, кто тебе скидывал. Фуфломет ебаный, фуфломет и мусор, тухлый мусор, тухлый мусор ты ебучий.